Так, всем здравствуйте. Deon Nexia. Что-то 8 клапанов. Тесте машина. Где-то он менял двигатель, что-то он делал. Говорит, ремень свистит, ГРМ свистит. Снял я приводной ремень. Свистит. Что-то свистит. Но сразу я понял, что свист такой, что не ремень, а что-то во впрыск связано. Короче, я снял воздушную систему, все вакуумы, все поснимал. Все равно свистит, и все, хоть ты его убей. Короче, дорылся я до того, что вот там я, так что видно, трещотку поставил, вот так трещотку длинную. Там, короче, с удлинителем. Болты, гайки там не болты, гайки на впрыск откручены. И свистит сквозь прокладку и впускной коллектор. Вот тебе и свист. Короче, берегитесь гаражных слесарей. Я не говорю, что они плохие, но надо иметь в виду.